Сегодня, 13 февраля 2020 года в 18:09 по московскому времени, нами успешно был открыт наш первый депозит на сумму 1000 рублей, всего начислений будет 24, статус работает. Поскольку мы выбирали второй тарифный план, это 132% за 24 часа, давайте откроем калькулятор. Берем 1000 рублей, умножить на 132, делим на 100, получаем, наша общая прибыль через сутки составит 1320, делим эту сумму на 24 часа, получаем 55 рублей ежечасно при вкладе на сумму 1000 рублей по второму тарифному плану. Добрый вечер, друзья! Вы находитесь на канале Антхаус Заработок в интернете. Сегодня у нас на обзоре новый инвестиционный проект onao.site. Инвестируйте в инновационные криптовалюты, бесконечные к алгоритмам. Получите прибыль уже сегодня на onao.site. Платформа предлагает нам 3 тарифных плана. Первый 5% каждый час в течение суток, минимальная сумма инвестирования 10 рублей, максимум 449, мгновенные выплаты, депозит входит в выплаты. Общий процент за сутки по данному тарифному плану составляет 120%. Второй тарифный план 5,5% каждый час в течение суток, минималка 500 рублей, максимум 1999. Общий процент по второму тарифному плану составляет 132. И третий тарифный план 6% ежечасно. Срок депозита 1 сутки. Общий процент по третьему тарифному плану 144. Минимальная сумма инвестирования 2000 рублей, максимум 10 тысяч рублей. Платформа стартовала сегодня, 13 февраля 2020 года в 7:00 по московскому времени. Пользователей зарегистрированных в системе 96, инвестировано 3903, выплачено 788 рублей. Партнерская программа здесь 3 уровня. Ваша комиссия начисляется сразу после того, как ваш реферал начинает инвестировать. Это означает, что с суммы каждого депозита вы получите 8% вознаграждения. В случае, если ваш реферал привлечет новых инвесторов, вы будете получать 2% от его суммы вклада. Третий уровень партнерской программы предусматривает вознаграждение в размере 1% от суммы депозита. Для участия в партнерской программе не обязательно иметь личный депозит. Сразу после регистрации вам будет доступна ваша партнерская ссылка, рекламируя которую вы будете зарабатывать с 3 уровней в глубину. Таким образом, с данной платформой можно зарабатывать абсолютно без вложений. Преимущество компании: мгновенные выплаты, лицензионный скрипт, DOS-защита, поддержка 24/7. Снизу расположена детальная онлайн-статистика, слева мы с вами можем видеть последние вклады, по центру крайние выплаты, справа же топ-10 рифоводов. На данный момент первое место занимает King Monitoring, 36 человек. Мы, естественно, поучаствуем в данной гонке и уверен, что будем в первых рядах. Итак, друзья, платформа работает с множеством платежных систем, такими как Dogecoin, Visa, MasterCard, Bitcoin, Яндекс.Деньги, Kiwi Wallet, Perfect Money, а также Pair. Для связи с администрацией присутствует почта, или же снизу расположена кнопочка ВК, при нажатии на которую вас перебросит на чат ВКонтакте, где сидят уже действующие инвесторы, которые уже открыли свои депозиты. Вы можете им задать вопрос, пообщаться с ними и получить конструктивный ответ от администрации проекта. Итак, друзья, давайте пройдемся по верхнему меню сайта. Вкладка «О нас». Здесь прописано, чем компания занимается, откуда она берет деньги, откуда зарабатывает, откуда, соответственно, вы будете зарабатывать. На вкладке «FAQ You» расписаны часто задаваемые вопросы, какие существуют риски, как начать, как зарегистрироваться, нужен ли депозит, чтобы участвовать в партнерской программе, есть ли у вас партнерская программа, где мне найти ссылку, как мне проверить свой баланс и многие-многие другие. Движемся дальше. Вкладка «Правила». На данной странице прописаны общие положения, права и обязанности пользователя, права и обязанности администрации, платежи и ответственность. С данной страницей обязательно знакомьтесь, чтобы у вас не было никаких проблем и не возникало никаких сложностей. На вкладке «Баннеры» присутствует баннер, но об этом чуть позже, поговорим об этом из личного кабинета. На вкладке «Поддержка» здесь можно оставить тикет
написать нам, указав при этом ваш логин, email и задав вопрос, написав сообщение, после чего нажать кнопку «Я не робот», нажать кнопку «Отправить». Но, собственно, это не нужно, поскольку присутствует, как я уже и говорил в начале, чат ВКонтакте. Итак, друзья, давайте зайдем в наш личный кабинет. Мы уже зарегистрировались, нажимаем «Войти». Интерфейс стандартный, довольно простой и понятный. На вкладке «Аккаунт» прописаны данные пользователя, баланс аккаунта, сколько заработано, наша партнерская ссылка, информация о пользователе, логин, дата регистрации, основная информация, сколько пополнено, сколько выплачено, сколько выплат в обработке, последнее пополнение, последняя выплата, а также две кнопки «Инвестировать» и «Вывод». На вкладке «Инвестировать», соответственно, мы будем открывать свои депозиты, на вкладке «Депозиты» будут отображаться открытые нами депозиты, число, дата, время, сумма и платежная система. На вкладке «Вывод» мы будем совершать вывод средств с данного проекта. На вкладке «Операции» будет отображена история операций, то есть пополнение баланса, открытие депозита, вывод средств, а также начисление по реферальной программе. Движемся дальше. Вкладка «Настройки». Здесь прописан наш логин, email, дата регистрации, а здесь необходимо указать наши платежные реквизиты. Мы будем инвестировать с платежной системой Payeer. Для начала установим только его. Нажимаем «Сохранить». Данные успешно обновлены. Переходим в раздел «Инвестировать». Для начала нам необходимо выбрать тарифный план. Мелочиться мы не станем. Первый от 10 до 449 рублей. Мы, пожалуй, пойдем по второму тарифному плану 132% за сутки, по 5,5% в час. Минималка здесь 500, максимум 1999. Третий тариф на первый круг тоже считаю не нужно перезакидывать со старта. Платформа стартовала сегодня, я уверен, ей нужен более плавный старт. Рекомендую заходить на второй тарифный план, в общем мы это и сделаем. Мы будем инвестировать сумму в размере 1000 рублей, платежная система Payeer. Итак, выбираем второй тарифный план, нажимаем «Инвестировать», подтверждаем. Пропущу момент пополнения, чтобы не затягивать данный видеоролик. Итак, друзья, наше пополнение прошло успешно. Переходим в раздел «Депозиты», спускаемся в нижнюю часть сайта. Сегодня, 13 февраля 2020 года в 18:09 по московскому времени, нами успешно был открыт наш первый депозит на сумму 1000 рублей. Всего начислений будет 24, статус работает. Поскольку мы выбирали второй тарифный план, это 132% за 24 часа, давайте откроем калькулятор. Берем 1000 рублей, умножить на 132, делим на 100, получаем, наша общая прибыль через сутки составит 1320, делим эту сумму на 24 часа, получаем 55 рублей ежечасно при вкладе на сумму 1000 рублей по второму тарифному плану. Ну а на этом у меня все, друзья. Если вам понравилось это видео, ставьте лайк, не забывайте подписываться на наш канал на YouTube, чтобы не пропускать новые ролики, которые выходят чуть ли не каждый день. Обязательно включите колокольчик, чтобы о всех самых свежих проектах вы узнавали самыми первыми и заходили вместе с нами. Ссылочка на него будет в описании. Я вас, ребят, естественно, ни в коем случае не призываю вкладываться или на нем зарабатывать. Если у вас есть возможность, то, пожалуйста, можете пробовать. Если нет, то, естественно, ни в коем случае не надо. И если вы собрались все-таки инвестировать, инвестируйте свободные деньги. Инвестируйте с той суммой, с которой в крайнем случае вам будет не жалко потерять. И да, ребят, если проект перестает вдруг платить, такое естественно, возможно, рано или поздно так будет. Я ссылочку в описании удаляю и прописываю, что он не платит. Поэтому обязательно следите за этим, прежде чем заходить на тот или иной проект. Таким образом, друзья, описание данных видеороликов является, так сказать, мониторингом данных проектов. Время от времени открывайте ролик и смотрите в описании самую первую строчку. Если ссылка стоит, следовательно, платформа платит. Если она отсутствует, соответственно, проект прекратил свою работу. Ну а на этом, друзья, мы с вами прощаемся. Вы находились на канале Ant House Заработок в интернете. Деньги здесь есть, их очень много. Давайте же зарабатывать их вместе. Всем спасибо за просмотр, всем профита. Пока-пока. Love you.